Друзья, всех приветствую! Сегодня в обзоре поговорим об еще одних динамических наушниках, но уже более высокого класса и ценового сегмента. Их стоимость составляет $259, а производителем является Intuaura. О них, конечно, не так много известно, но я уже видел другие обзоры, и эти наушники очень многим понравились, что на самом деле неудивительно. Приходят они в средней по габаритам коробке с космическим оформлением. Здесь имеется название этой модели, а еще тут написано «Найди звук, который тебе нравится». А здесь указаны технические характеристики, и за звук здесь отвечает один динамический излучатель диаметром 10 мм, чувствительность составляет 125 дБ, и они получили 18 Ом импеданс. И сразу скажу, что на раскачку наушники легкие. Теперь давайте рассмотрим комплектацию более подробно. Плотный кейс из кожзаменителя. Карточка с серийным номером моей модели. Два набора качественных силиконовых амбушюр. Одни более узкие, другие пошире. Мешочек для наушников. Две пары сеточек для звуковода. Тряпка для протирки наушников. ЦАПС Type-C для подключения к смартфону. Отличный кабель с коннекторами 2 пин и штекером на 3,5 джек. И вот они, сами наушники, выполнены из медицинской смолы с полупрозрачным корпусом, и на лицевой части у них здесь имеется логотип компании, надпись VIF. Впрочем, она же еще находится вот здесь, на корпусе. А чуть выше расположен стандартный разъем 2 пин. И есть маркировка правого и левого канала. А отверстие для компенсации тут одно, и оно находится на внутренней части корпуса, рядом вот с этим соплом, у которого имеется отличный бортик для фиксации амбушюр, а сверху находится защитная сеточка. Сидят наушники в ушах отлично и очень плотно, ровно как я люблю, поэтому со звукоизоляцией и удобством тут полный порядок. Ну а теперь мы подошли к самой главной части обзора, к разбору звучания динамических наушников Intuara Splendor 2. И начнем с их тюнинга, который нам представлен в лице Harman 2019 с усилением низких частот на 8 дБ и с большим усилением мидбаса и нижней середины, в отличие от таргета. И если бы мы с вами сейчас где-то собрались, и вы у меня спросили, вот как же они звучат прям сразу, как только начинаешь их слушать, то я бы вам ответил, что здесь имеется такая басовитая слоистая подача с приятными и энергичными средними частотами и крайне детальными высокими частотами с хорошей продолжительностью, что точно соответствует таргету Harman, а широченная звуковая сцена с прекрасной голографичностью и прорисовкой планов тут действительно очень греет душу. Но я думаю, вам все же интересен более подробный анализ звучания этих наушников, поэтому поехали. Низкие частоты здесь подаются как очень текстурные и хлесткие, сконцентрированные на удар с явно ощутимой глубиной саббаса, панчем и раскатистой массивностью мидбаса. И как для одного динамического излучателя я считаю, что результат тут отличный. Бас тут не звучит как-то мутно или гулко, наоборот, он четкий и выделенный в миксе с характерной атакой для динамы, особенно заметной на более подчеркнутом кике. И, возможно, внимательные зрители заметили, что тут есть небольшой заход на нижнюю середину, что на самом деле дает вокальной части больше теплоты и веса, и такой подход я одобряю. Хотя уже в ближайшее время мы с вами рассмотрим еще одни наушники, но уже с другим взглядом на это.
Средние же частоты тут подаются как тонально тепленькие и весомые, с отличной сохраненной энергией и драйва у вокальной части и у гитарных рифов в рок-музыке. И если брать в целом, то подача тут такая крайне завлекательная и буквально, я бы сказал, уносящая вас в некое третье измерение. Никакой скукоты и сухости здесь нет. И это вообще наушники не про какую-то мониторность и супераналитику, а как по мне наоборот. Цель у производителя стоит ясная и четкая. Это получение удовольствия от прослушивания музыки, и, как мне кажется, это то, что именно требуется настоящим аудиофилам. Когда вы просто достаете свои наушники, подключаете их к своему мощному ЦАП-усилителю и просто наслаждаетесь, ни о чем не беспокоясь. Так как наушники буквально дают вам погрузиться и прочувствовать всю эту мелодику и гармонию, как это полагается действительно хорошим наушникам с такой вот завлекающей и уносящей вас подачей. При этом в любом музыкальном жанре. То есть им не важно, чтобы вы включили. И что еще можно отнести к плюсам, это незавышенные требования к качеству записи. То есть они спокойно переваривают какие-то плохо записанные старые треки даже в MP3. А вот высокие частоты здесь просто идеальное дополнение к средним частотам. Они музыкальные, аккуратные, никаких сибилянтов, шелеста или кривого тембра. Все-таки это вам не гибриды, а чистая мощная динамо с хорошим частотным охватом, отличным уклоном в техничность, которую я всегда очень одобряю. За счет этого они хорошо справляются с более тяжелыми инструментальными треками и безумно подходят для чего-то акустического или классической музыки. Особенно мне понравилось в последнее время послушать различные саундтреки к фильмам. Тот же «Бэтмен», «Дюна первая», недавно вышедшая вторая, «Интерстеллар». Ох, ребята, от себя я прям крайне советую все это послушать в максимальном качестве, и все это доступно в Tidal. А вот вывод по этим наушникам у меня получился таков. Into Aura — это крайне интересные динамические наушники с басовитым и детальным звучанием, очень широкой звуковой сценой и поистине погружающей увлекательной подачей. И я их определенно советую рассматривать тем, кому надоели гибридные наушники, планарные, и вам просто хочется попробовать что-то новое и более приземленное. И эти наушники сейчас будут определенно идеальным выбором для этих целей. Ссылка на покупку наушников находится в описании и в закрепленном комментарии под видео. Подписывайтесь на мой канал, не забывайте ставить лайки. С вами, как всегда, был IC Genius. Спасибо всем за просмотр, всем удачи и пока.